Прывітанне, шаноўныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Мы працягваем марафон ідэяў. Гэта ўжо 5-ты дыялог за сённяшні дзень, і ён прысвечаны дзяржаўнаму кіраванню, рэформы дзяржаўнага кіравання, а таксама даверу да дзяржслужбоўцаў. З намі на сувязі Наталья Рабова, дырэктарка СІМПА. Прывітанне, Наталья. Привет. А у студыі Еўрарадыё разам са мной, але на бяспечнай адлегласці, выконваем сацыяльную дыстанцыю, Артём Праскаловіч, былы юрыст з адміністрацыі прэзідэнта Беларусі. Прывітанне, Артём. Добрый вечер. Будзем абмяркоўваць тое, што адбывалася з дзяржслужбай апошнія 5 і 10 гадоў. Я маю на ўвазе бясконцыя рэформы, бясконцыя спробы неяк скараціць, аптымізаваць, наколькі гэта было патрэбна і наколькі гэта было эфектыўна. Ну а таксама абсалютна дакладна трэба абмеркаваць тое, што адбылося з дзяржслужбоўцамі, з даверам да іх за апошнія, відаць, ужо 1,5 года, можна ўжо годам гэтую адлегласць не вымяраць. І рэформа дзяржслужбы, якая ўсё ж такі патрэбная Беларусі, і якой яна мусіць быць. Артём, першае пытанне будзе да вас. Вось як вы думаеце, што ў цяперашні час адбываецца ўнутры дзяржслужбоўцаў, якія застаюцца працаваць у Беларусі, вось якія не звольніліся, не выказалі падтрымку апазіцыі і праціўнікам Александра Лукашэнкі? Наверняка, знаете, очень сложно, потому что я ушел более года с государственной службы, и, естественно, круг общения сузился до минимума, и оставшиеся люди по понятным причинам опасаются откровенничать. Но, наверное, в общем, можно говорить о том, что, как и было, на государственной службе на сегодняшний день остается 3 категории людей. Это те, кто действительно поддерживает курс режима по тем или иным причинам, то есть такие ярые, убежденные сторонники. Вторая категория – это люди, которые находят какое-то оправдание, обоснование внутреннее для себя, которые не лояльны режиму в принципе, а рассматривают это как работу и не считают, что они имеют какое-то отношение, какую-то причастность к репрессиям, к урону экономики, который на сегодняшний день наносится. И в принципе можно говорить громкими словами о геноциде белорусского народа, потому что для нации, для населения все происходящее не несет никакого оздоровления, развития. И третья группа людей – это те, которые на нашей стороне, скажем так, по каким-то причинам не могут сделать выбор и уйти материальным, год до выслуги и так далее. Но это люди, которые устраивают итальянскую забастовку, предоставляют нам информацию и считают в том числе, что, находясь внутри, они смогут помогать белорусскому народу, белорусскому государству или как-то вредить режиму. Вот это такой портрет государственного служащего, который как был, так и остается. Но единственное, что для меня является очевидным, я не беру, наверное, хотя есть у меня, скажем так, возможно, какое-то непопулярное мнение, отношение даже к тем людям, которые считают, что там внутри они могут помочь реформам, революциям больше, чем уйдя. Я на сегодняшний день придерживаюсь мысли о том, что лучше, чем уход, не поможет ничего. Но в отношении остальных людей я считаю, что после августа 2020 года здесь однозначно был сделан моральный выбор, и никакими внутренними отношениями по поводу того, что я не причастен, я не участвую, я не бью дубинками, я не выношу приговоры, оправдать нахождение на государственной службе невозможно. Если до этого это было, скажем так, выбор между тем, делать ли свою работу хорошо, плохо ли, способствовать ли развитию страны, то здесь был четко уже обозначено, вынесено предложение каждому государственному
служащему как бы своим решением оставаться или уходить, высказаться в отношении того, что были превышены пределы применения силы, будем говорить без эмоций и юридически, и по факту превышения применения пределов спецсредств и техники не было возбуждено ни одного уголовного дела. Все, как ты можешь оставаться в этой системе, если система повела себя таким образом? Ну... То бок триггер, я яшчэ одно кароткае пытанне задам Артёму на ўздагон. Триггер гэта ўсё ж такі нейкая празмерны гвалт, бо увогуле людзей цікавіць, чаму дзяржслужбоўцы раней не разумелі, на каго яны працуюць, і сістэма, якая вось так себе павяла, гэта была тая самая сістэма, якая працавала і да 2020 года, ў 2015 і ў 2010 і ў 2006. Вось як можна было все ж таки знаходзіць апраўданні для того, каб заставацца ў гэтай сістэме? Ну, это снова не короткий вопрос. То есть, опять же, люди, там есть и профессионалы, там есть молодежь, которая приходит за какими-то надеждами, за реализацией себя. Есть люди, которые преследуют определенные корыстные или служебные интересы. Есть люди, которые не мыслят себе ничего другого. Это вот прямо их, причем прямо их в том формате, в котором предлагает на сегодняшний день режим. То есть где-то это может быть воспоминания о советской системе. Ва ўсіх свае апраўданні, у прынцыпе, і яны працавалі, але вось жнівень 20 стал такім водараздзелам, пасля якога частка, прынамсі, гэтых апраўданняў, якія не маюць дачынення да там нейкіх меркантыльных матываў, з якімі нічога натуральна не адбылося ўнутры людзей, якія імі кіраваліся, яна перастала працаваць просто. Да, неудовлетворенность государственной службы, вопросы, плюсы, минусы, качели эмоциональные, они присутствуют всегда, потому что организация управления оставляет желать лучшего, но просто-напросто ты же причисляешь себя к определенному сообществу, и вот в этом сообществе установлены на сегодняшний день такие правила игры. Вот их установили в определенный день, показав планку, через которую будут переступать, которую будут брать, перед которой не остановятся, и тебе, в принципе, твой руководитель говорит, что и ты обязан себя вести точно так же. Сегодня вот по дороге в студию прочитал новость свежую. Лукашенко подписал указ о повышении требований к государственным служащим очередной, да, который не указ, декрет, который внес изменения в предыдущий декрет, который на практике в работе оставлял желать лучшего. Он не сильно-то качественно и единообразно применялся. Вот. А в него вносят изменения. И основным фактором, который определяет, значит, характеристики, в которых отражаются служебные, личностные и в том числе отношения к курсу, проводимому в обществе и государстве. Ну, о чем это можно говорить? Просто проверка на лояльность. Вот. И тебе предлагают эту лояльность проявить и поддержать то, что произошло. Если по каким-то невообразимым причинам есть люди, которые... Я не знаю, как можно это перещелкнуть в мозгу, переключить свое восприятие, сделать вид, что ничего не было, или что это разумная цена за сохранение спокойствия в обществе. Но люди принимают для себя произошедшее и остаются на госслужбе. То есть вот, ну, для меня произошел водораздел, для кого-то нет. По каким причинам у меня в голове не укладывается. Про дэкрэт, які згадаў толькі што Артём, мы яшчэ абавязкова пагаворым, бо вельмі ўдала, у прынцыпе, пад наш эфір ён быў прыняты. А цяпер вось я думаю, прыйшоў час задаваць пытанне Наталлі. Наталья, я хотел бы з вами паразмаўляць пра вось гэтыя рэформы, бясконцыя рэформы дзяржслужбы. Як вы лічыце, ці прынеслі яны нейкі плён, які, калі так, да, і ну увогуле чым яны скончыліся, да, вось які вынік вот можна подвесці под імі? Так, мне, значит, не дали возможности ответить на прошлый вопрос, но я все равно отвечу. А до того еще сделаю ремарку, что у нас заявлена тема про госуправление, а мы тут говорим преимущественно про госслужбу, что важно, но не является
всем госуправлением, потому что помимо госслужбы это вообще вся система, каким образом кем-то или как-то принятые решения исполняются. То есть в идеале это министерства и прочие госорганы, они занимаются разработкой политик, ну там демографической политики, семейной политики, еще какой-то. И каким образом эти процедуры происходят, как учитывается мнение различных других министерств, каким образом учитывается мнение заинтересованных сторон, тех же самых населения, различных организованных групп. Все это входит, как это все потом реализуется, как контролируется, как потом мониторится, все это входит в сферу госуправления. Но поговорим про госслужбу, да. Что внутри госслужащего происходит, мне, честно говоря, тоже сложно вот взять так и точно, четко понять и рассказать, потому что доступа к данным сейчас нет, хотя доступа к госслужащему никогда толком не было, к его внутреннему миру. Но, тем не менее, вот мы же проводили несколько исследований мотивации госслужащих, пытаясь понять, насколько они соответствуют научно принятому подходу, который специально описывает этот тип мотивации, который основан, в принципе, на эмпатии, да, на как-то желании причинить добро. То есть, и, в принципе, наши исследования показали, но мы исследовали не силовиков, а исключительно гражданских чиновников, что, в принципе, это имеет место быть. То есть люди действительно хотят изменить жизнь к лучшему, жизнь всего общества. Это не единственная мотивация, но, в принципе, она более значима, чем для тех людей, которые идут работать там, в коммерческий сектор, зарабатывать деньги. Мгм. Вот. Я еще хотела среагировать на ремарку про то, что непонятно, каким образом эта страница перевертывается. Ну, тут нужно обратиться к психологам, у них есть прекрасный термин вытеснения, когда все, что нам не нравится, ну, например, не знаю, собственная какая-нибудь подлый поступок, вот, оно прекрасно вытесняется куда-то глубоко-глубоко, и снова я в своем мире, в своем зеркале прекрасно и совершенно. Так что, может быть, это имеет место быть. В принципе, не только у чиновников, но и у многих людей. Просто для того, чтобы жить дальше, нужно как-то это, ну, не знаю, не видеть, не слышать, забыть. Вот. Переходим к реформам, тем, которые уже были, к реформам госслужбы, да, потому что, я уже говорила, госуправление более широкая вещь. Дзякуй вам, дарэчы, Наталья, за гэтае ўдакладненне. Ну вось гэта абсалютна моя памылка як журналіста, які не мае і ніколі не меў ніякага дачынення ні да дзяржслужбы, ні да дзяржаўнага кіравання. Для мяне гэта былі проста вось на такім пабытовым узроўні разумення, гэта было адно і то же. Цяпер для мяне гэта розныя рэчы, і я разумею, што частку эфіра мы безумоўна прысвецім менавіта дзяржкіраванню, но але калі ўжо пра дзяржслужбу завялі размову, то давайте пакуль што пра яе. Ну да, і вось рэформа дзяржслужбы. Да, мы насчитали, за последние 1,5 десятилетия 4 не очень удачные попытки таких реформ. Они всегда проходили как-то половинчато, незакончено. Может быть, вот Антон, который находился внутри, может больше об этом рассказать, как это изнутри воспринималось. Артем, Артем, извините. Ничего. Всегда декларируемыми целями было что? Увеличение заработной платы, пересмотр функций, чтобы госслужащие не выполняли какие-то несвойственные, ненужные функции. Поднятие престижа госслужащего, об этом тоже каждый раз говорила, что нужно сделать так, чтобы госслужащим было престижно, почетно, все туда стремились и так далее. Однако из того, что заявлено, реализовано было обычно только первая часть, а именно какие-то пересмотры, переброски заработной платы. И то, как нам потом говорили, в принципе, это было просто индексацией по итогу, а не каким-то мне увеличением. Функции толком не пересматривались, потому что для этого нужно как бы вообще радикально по-другому смотреть на эту всю систему. Престиж, это ж не так просто, там, поставил галочку, принял документы, престиж повысился в обществе. Поэтому, а сейчас вот принят этот этический кодекс, который больше похож на устав армейский, потом, да, все верно, внесены эти, сегодня тоже прочитала, подумала, что удачно к эфиру, эти изменения, которые прямо прямым языком пишут, что нам нужны лояльные кадры, а не там профессиональные или креативные или еще какие-то. Ну вот это такая вассальная система, где ищут преданных людей. Наталья, наколькі я разумею, ізноў жа адной з мэтаў вось гэтай рэформы дзяржслужбы ўвесь час было скарачэнне колькасці дзяржслужбоўцаў. Там увесь час скарачалася і адміністрацыя, і увесь час нейкім чынам аптымізаваліся міністэрствы. Гэта было менавіта праз прызму падвышэння заробкаў, то бок
чым менш людзей, тым большы заробак кожнага, хто застаецца. Ці ўсё ж такі было ў дзяржавы разуменне, што гэты апарат ён раздуты. Там, я памятаю, былі жарсці такія, што ў нейкіх міністраў было па 5 намеснікаў там і гэтак далей. І дзяржава шчыра хацела вось аптымізаваць, скараціць, да, каб хаця б звонку не падавалася, што это нейкая бясконцая бюрократычная машына. Ну і зноў жа это добра выглядала з гледзяща public relations. Паглядзіце, мы скарачаем дзяржапарат. Ці ўсё ж такі заробкі былі галоўным? Да, кто читал книгу про законы Паркинсона, тот знает, что любой бюрократический аппарат, не только наш, он, если его не трогать, воспроизводит и раздувает сам себя. Поэтому, ну, это неизбежно. То бок скарачэнне дзяржапарата мусіць проста быць не часткай нейкай рэформы, а часткай заўсёдна, ну, такого паўсядзённага існавання дзяржаўнай сістэмы. Яна ўвесь час мусіць думаць пра нейкія рамкі, да, і іначай яна проста будзе разрастацца да неверагодных памераў. Всегда речь велась об эффективности, повысить эффективность. Ну, вот у вас есть какой-то персонал, да, вам нужно повысить эффективность его работы. Вы можете, ну, какие-нибудь системы мудрённые, там, оценки их эффективности внедрять или сократить количество людей и оставшимся поднять зарплату, думая, что это мотивирует их на более лучшую работу. Ну, наверное, вот такой логикой больше мотивировались. Артём, вось у мяне да вас такое пытанне. Як вы лічыце, увогуле эфектыўнасцю рэальна вымяралася і вымяраецца праца дзяржслужбоўцаў Беларусі? Бо мне, ізноў жа збоку, здаецца, што калі ўсе рашэнні прымаюцца ў адной галаве, ну, а ўсе астатнія яны толькі узгадняюць і выконваюць, ну, магчыма, яшчэ робяцца нейкія экспертызы па дарозе, так, то ну, не эфектыўнасцю, а той жа лаяльнасцю, выканальнасцю, да, можна выміраць. Ці, прынамсі, так проста нейкая іншая эфектыўнасць. Эффективности называется не тое. Ну, хотел сказать, что нет, не измеряется эффективность, невозможно ее замерить на государственной службе, но потом подумал, что, наверное, все же мой опыт – это в основном 12 лет нормотворчества, где вообще, наверное, сложно замерить эффективность, да, то есть хорошо 100 указов или 500 указов принять, да, как потом отмониторить, насколько качественно они работают, то есть ко всему этому надо стремиться, но тут возникает вопрос про время, деньги и, опять же, увеличение количества людей, которые этим будут заниматься. Вот. Но в самом начале карьеры я работал судебным исполнителем. Опять же, в принципе, для этого государственного служащего замерить его эффективность достаточно просто. У него есть определенное количество исполнительных производств на определенную сумму. В месяц, в год он исполняет их лучше ли, хуже ли. Ну, наколькі ввогуле яны выкананыя, так? Да. Другой вопрос, как интерпретируются данные результаты и как с ними потом работают. То есть, кроме нагоняя от вышестоящего руководства о том, что почему у вас такие плохие показатели, ну, дальше особо не идет дело. Изредка, конечно, какую-то методологию подвозят в виде там курсов повышения квалификации, на которые тебя отправляют, опять же, в добровольно-принудительном, потому что твою работу за тебя, по сути, никто не сделает, ты либо вернешься, у тебя останутся эти производства, вот, либо коллеги будут их закрывать, потом ты будешь как-то перераспределять свои усилия. И это завязано на законодательство, даже если видно, что есть какая-то проблема, которую можно решить, и она улучшила бы твою работу. В этом году решают, что данное точечное изменение не требуется. Вот через 5 лет будет, предположим, комплексное изменение законодательства об исполнительном производстве, тогда мы решим и этот вопрос. И 5 лет система будет продолжать хромать на одну ногу, но работать, потому что не пришло время для комплексных корректировок, а ради одной мы не будем делать, хотя она могла бы облегчить жизнь энному количеству людей.
Для каких-то, наверное, министерств или сфер можно говорить об эффективности. Опять же, как справедливо отметила Наталья, управление, госуправление, да, государственная служба, они хотя и разные понятия, но получается, особенно у нас в стране, очень сильно взаимосвязаны, когда министрам навешивают ответственность персональную за работу предприятий в их сфере, а еще лучше какие-нибудь подшефные колхозы. Вот, опять же, можно измерить эффективность, да, там, как у Министерства промышленности сработал МАЗ. Вот критерий его эффективности. То, что министру промышленности не подвластны все остальные сферы, с которыми взаимосвязана деятельность этого МАЗа, кроме как давать по шапке директору МАЗа, то это никого не интересует, да, то есть как бы там налоги или таможенное законодательство или трудовое, они же Министерству промышленности не подвластны, максимум, что они могут отрегулировать это своими постановлениями, свою сферу. Но возникает вопрос, как можно такой критерий применять в качестве оценки деятельности министра промышленности по работе одного взятого предприятия в отрасли. Наталья, у меня вельмі падобнае пытанне, але менавіта да сферы дзяржаўнага кіравання. Вось мы учора з Сергеем Чалым разважалі пра тое, што Лукашенко, ён калі нешта кажа, ён фактычна канструюе рэальнасць вакол сябе, ён нешта, ну, некія яго словы, просто вось гэтая армія падначаленых, яна пачынае выконваць, бярэ пад казырок і гэтак далей. А у такім... Але гэтыя рашэнні, вось што я хацеў сказаць, яны часам бываюць даволі абсурдныя, да? І дакладна яны часам ідуць, маюць такія наступствы, якія б'юць далей і па сістэме дзяржкіравання, і па дзяржчыноўнікаў, і па аўтарытэце ўлады, і па самім Лукашэнку. Ну, як, напрыклад, з самалётам Ryanair. Вось дзяржкіраванне ў гэтым плане, гэта як? Гэта выканаць тое, што табе загадалі, ну, ці, ну, як гэта сказаць, намекнулі, папрасілі, да, і гэтак далей. Ці гэта нейкім чынам сказаць, не, так нельга, да, мы ж мусім думаць пра наступствы, мы міністэрства там, да, і вось такім чынам выканаць сваю функцыю. І эфектыўнасць дзяржкіравання, яна как ацэньваецца? Выкананнем того пастаўленай задачы, да, ці нейкай карэкцыяй і прывядзеннем у нармальны выгляд і з улікам магчымых наступстваў? Это на самом деле сложный теоретический вопрос, над которым бьются лучшие умы научные, которые вот задействованы в исследовании госуправления. Тут нет такого простого ответа. Вот могу же. С одной стороны, да, прямо научную дилемму такую затронул. Угу. С одной стороны, вот теоретик, один из основоположников Public Administration, Вудро Вилсон, американский, сказал, что если поступает приказ или распоряжение засыпать мусором крыльцо Белого дома, то не дело чиновника спрашивать, а зачем это, что это такое, а его задача в кратчайшие сроки наиболее эффективно найти наилучший мусор и обеспечить наиболее быструю, эффективную его доставку к крыльцу Белого дома. Да? Выкананне равно эффективность. Як мага хутчэй, як мага дакладней. И к чему это может приводить, мы видим на примере нашей страны. Да? С другой стороны, наоборот, говорится о том, что нужен креатив, нужна ответственность, нужна децентрализация. Вот последние там модные тенденции, они как раз все про это. Вот. Тоже есть такая опасность чрезмерного увлечения этим. Ну, представьте себе, если, например, там в регионах, условно говоря, исполнительная власть будет наделена там огромными полномочиями, и у нас получится, что в Витебском регионе там одни правила процедуры, в Гродненском другие правила процедуры. Тоже ведь этого не хотелось бы, да? Хотелось бы, чтобы по всей стране царило единое административное пространство. Вот, поэтому где-то между этими крайностями Public Administration, госуправление и крадется. Вот, с одной стороны, обеспечивая правила, понятные, прозрачные, по которым действует госслужащий, который защищен от произвола сверху и снизу, вот, оставляя ему некие пространства для маневра в пределах его там компетенции и давая ему свободу и возможность высказывать свое
свои возражения, которые могут быть приняты во внимание. У нас же, если там госслужащие часто говорили, что инициатива наказуема, если у тебя есть какие-то предложения, то тебе от этого только хуже станет, никак не лучше. А якая дзяржава лепш кіруецца? Ну, магчыма, наіўнае пытанне, да? Але вось такая, якая з выканаўцаў і у якой нейкі адзін цэнтр прыняцця рашэнняў. Идеально армия, вот идеально подчиняющаяся Система структура. такая, да? Угу. Ну, а вось што лепш для людзей? Я не ведаю, такое наіўнае вельмі пытанне, да? Калі дзяржава гэта сістэма дзяржаўнага кіравання, асяроддзе, у якім працуюць дзяржслужбоўцы, гэта армія, ці калі гэта некая вельмі свабодная, я не ведаю, універсітэт, мовна кажучы, да? Там з рознымі кафедрамі і рознымі абсалютна інтарэсамі. Ну, ці я не ведаю, з чым можна параўнаць. Зависит от цели. Если у вас цель выиграть битву или войну, защитить родину, то армия эффективней. Хотя она не обеспечивает там потребительские хотелки и так далее. А если у вас цели другие, развитие свободного человека, и вот там самореализация и различное самовыражение, то, конечно же, нужна тогда максимально учитывающая интересы и мысли всех систем. Она будет сложной, потому что нужно будет принимать во внимание интерес не одной команды, которая идет сверху вниз, а кучи всяких интересов и всяких пожеланий, там, которые идут снизу вверх. А дзяржапарат, ён увогуле наколькі можа у пэўны час быць арміяй, а пэўны час больш такой гнуткай і крэатыўнай структурай? Вось. Но сложно себе представить, чтобы военный полковник, которому пришел приказ, все, с завтрашнего дня мы демократическое правительство, мы принимаем во внимание интересы всех, мы проводим бесконечное общественное слушание. И он занял фуражку, опранул и он такой, капелюш. Окей, да. И стал громадянским. И пошел принимать во внимание, да, пожелания граждан. Сложно себе это представить, поэтому тут как бы сверху задается культура, стилистика, дух, атмосфера, корпоративная культура, назовите как угодно, всей этой системы, и она хочет, не хочет, она вот работает вот именно таким образом. В любом случае, чиновники, ну не то, что прям хотят угодить и хотят угадать, но они чувствуют, что же от них ждет, что от них ждут, что от них требуется. Я б Артёму адрасаваў прыкладна гэтае ж пытанне. Вось ці згодныя вы, што зверху задаецца? Ну ладно, у Беларусі гэта у прынцыпе відавочна, да? Ну а вось калі крыху рухацца ў бок рэформы, у бок нейкай ідэальнай сістэмы дзяржаўнага кіравання, ідэальных дзяржслужбоўцаў, праз што, адкуль яны мусяць браць матывацыю пра тое, якімі быць? Вось гэтая дзяржсістэма, яна чым натхняецца, калі яна вырашае сама, якой яна будзе? Ну вот мне кажется, что в 2020 году мы как раз-таки пришли к тому моменту, когда если сейчас после падения режима пригласить в госуправление желающих, то вот придут именно эти люди, заряженные компетенциями, знаниями, стремлениями, которые и смогут на первом этапе совершить рывок. Потому что, наверное, следование буквально всем инструкциям, оно в принципе вторично, и на первых этапах восстановления страны точно отойдет на второй план. Вот эти люди могли бы задать старт. Потом, мне кажется, вот они реализуют себя, свои амбиции, как бы перезапустят страну, им это станет неинтересно. Они захотят пойти реализовывать следующий проект. Да? Но работая в тесной взаимосвязи с теми, скажем так, буквоедами, да, то есть как бы
кабинетными чиновниками, которые, с другой стороны, будут притормаживать их, да, и говорить, что нет, ну вот есть определенные рамки все-таки, в которых надо держать вашу всю эту фантазию и стремление, они друг друга насытят вот этой информацией, знаниями, навыками, умениями, произойдет такой здоровый симбиоз, и дальше уже пойдет естественный отбор на эту государственную службу, где уже не надо будет проявлять лояльность, а действительно можно будет пробовать приходить и реализовывать себя. Не за деньгами, не за статусом, не за какими-то выгодами, а именно за тем, зачем и должны люди, как мне кажется, приходить на государственную службу, развивать страну в целом, толкать свое государство вперед во всевозможных рейтингах, исследованиях, особенно в рейтинге человеческого счастья, мне кажется. То бок ідэальны дзяржапарат натхняецца тымі праблемамі, якімі для барацьбы з якімі яго стварылі. І ў яго в ідэале мусіць падбірацца людзі, якія адпавядаюць моманту гістарычнаму, ну, на якім знаходзіцца краіна, напрыклад. Я тут прыгадваю, напрыклад, у Беларусі зноў жа складана падбіраць прыклады, но але вось была у нас як бы рыночны ўрад там Мясніковіча і Румаса, да? То бок у пэўны момант у 2011 годзе вось быў, я не ведаю, свядома ці не, але тым не менш быў складзены вось такі ўрад, каб нейкім чынам даставаць краіну з таго крызісу, які яе загналі папярэднія манетарныя ўлады. Пасля, адпаведна, калі крызіс скончыўся, адпала неабходнасць у рыначных пераўтварэннях і прыйшоў больш кансерватыўны Кабякоў на чале Савета міністраў стаў, так? То бок вось прыкладна так гэта мусіць працаваць. Тут і да Натальи, і да Артёма пытанне. Как мне кажется, не совсем об этом. Это я привел в качестве примера именно наш уникальный вот этот переходный момент. А дальше для развития должна функционировать по законам рынка, бизнеса, наверное, по логичным каким-то естественным законам выстраиваемая система госаппарата. Возвращаясь к началу нашего разговора про реформы, они же в основном делаются на 30% сократить, на 30% поднять зарплаты. Да? Причем это догоняние зарплат того провала, которое произошло, людям все равно не восполняют потери, зарплаты не догоняют. То есть произошел обвал очередной, зарплаты в рублях откатились, 2, 3, 4 года страна, госаппарат живет, происходит очередная, значит, реформа государственного аппарата, оптимизация, людям повышают зарплату, но она не успевает догнать, значит, тот откат, который произошел. При этом на них сваливаются функции ушедших или перераспределенных людей, потому что попытки оттолкнуться от оценки функционала, они существуют, но этим должны заниматься профессиональные институты, эти исследования ведутся годами и стоят огромных денег, которых, естественно, у Беларуси нету. Поэтому на определенном этапе это все равно скатывается к тому, кого куда пересадить, переименовать или по-живому обрезать уходящих на пенсию, но при этом функции остаются у людей. Вот. И когда госаппарат начнет выстраиваться от того, это опять же взаимосвязано и с государственным управлением экономикой. Скорее всего, как раз, может кто-то со мной поспорит и скажет, что наоборот я не прав. Когда нечем управлять, когда не будет того убыточного предприятия, сельскохозяйственной организации или еще чего-то, когда не нужно будет туда выделять бюджетные деньги, потом держать штат людей, которые будут контролировать правильное расходование этих бюджетных денег, потом возбуждать уголовные дела за неправильное бюджетное расходование денег, судить людей, содержать их в тюрьмах, рассматривать вопросы о возможности их досрочного освобождения, потом там надзор, потом, когда эти люди захотят вернуться опять на руководящие посты, принимать решения в ручном режиме через главу государства, а можно ли этого великого специалиста все-таки раньше времени или чуть более консервативно, не будет иметь принципиального значения. Главное, что он будет выстроен разумно и исходя из потребностей, а не исходя из того, что нам надо кучу надстроек создать, потому что мы придумали себе такую конструкцию.
Наталья, мне здаецца, што час нам прыйшоў да самага галоўнага, дзеля чаго мы, ў прынцыпе, сабраліся тут пераходзіць, гэта рэформа дзяржаўнага апарата. Так, вось на якіх падставах можна было б гэты самы дзяржаўны апарат рэфармаваць? Што галоўнае, да, мусіць быць улічана? Ну вось прагучала мэтазгоднасць, да, адпаведнасць моманту, некая рэакцыя на праблемы, здольнасць дзяржапарата праблемы вырашаць, да? Ну, а калі казаць пра гэта сістэмна неяк? Ну, смотрите, самое главное, что требуется для реформы госслужбы, это деполитизация. Что такое деполитизация? Для какой-нибудь стандартной европейской страны это проблема такая. Приходит там, например, социал-демократическая партия, и давай там менять весь госаппарат от министров до уборщиц, да, ставят туда каких-то своих людей, чтобы они проводили политику этой партии. Через 4 года выборы, там социал-демократы проиграли, а выиграли какие-нибудь христианские консерваторы, и опять та же история. Все меняется сверху донизу, и там полгода люди пытаются войти в курс дела. Вот чтобы этого избежать, ввели так называемые политические должности, например, министры, замминистра, и все остальные не политические. Есть такой еще институт почти как министр в министерстве, который, собственно говоря, отвечает за преемственность, который не уйдет, несмотря на то, какая там партия придет к власти. Потому что он хранитель памяти того, как все процедуры работают. У нас проблемы такой нету, да, что одна партия приходит, другая приходит. Но есть тотальная политизация в том смысле, что вся структура выстроена иерархично, и, соответственно, если президент дал какое-то указание, то оно быстренько спускается вниз, вплоть до самого нижнего какого-то уровня, до которого нужно, и, соответственно, все обязаны бежать это все выполнять. Деполитизация. Нужно выстраивать такую систему, в которой там человек на своем месте, какой-нибудь специалист, чтобы ему было вообще все равно, кто там президент, потому что он знает, как бы, в чем состоит его работа и в чем показатели того, сможет ли он выйти на должность выше или не сможет, а не пытаться угадать, что там президент или министр захочет на следующей неделе. Деполитизация – это раз. Во-вторых, инклюзивность. Инклюзивность не в смысле пандуса поставить, а инклюзивность в смысле учета интересов различных групп населения, групп граждан. Это, на самом деле, очень большая вообще вещь, выстроить такую систему, в которой можно учесть пожелания тех людей, которых затрагивает та или иная политика, в нормальном цивилизованном виде, потому что просто общественное обсуждение, собраться там и поорать друг на друга, как мы знаем, не особо работает. То есть для этого нужно выстраивать систему, как это делать. Ну и сама госслужба, конечно, ее нужно выстраивать по принципу меритократии, то есть по заслугам. Для этого нужно проводить регулярную оценку госслужащих по понятным критериям, чтобы они не считали, что это просто какой-то экзамен на то, кто больше понравится начальнику. Эти заслуги, собственно говоря, нужно каким-то образом оцифровывать и излагать так, чтобы они были понятны, то есть в виде каких-то понятных индикаторов. Вот. В том числе и удовлетворенность населением теми или иными услугами государственными, которые это государство предлагает. Есть всякие разные еще там принципы прозрачности, подотчетности и так далее, но, наверное, это вот самое важное, что тут хотелось бы назвать. В принципе, Артем, вы погодитесь? Тут сложно что-либо добавить, да, в развитие темы кадрового подбора. Вот отмечу только, что несмотря на все требования Лукашенко, не сказать, что у нас на госслужбе существует там семейственность и так далее, потому что просто-напросто далеко не сахар, да, работа до того там топ-100 министров, председателей госкомитетов. Вот все остальные это... Вот хотелось бы ремарку такую, что простые белорусы, да, они работают на работе, которая, просто обладает как раз-таки вот этим налетом политизированности. Так вот, этот подбор кадров, он за 14 лет так и остался для меня секретом, то есть как подбираются, что на рядовую должность, что на руководящую, какие срабатывают механизмы. Вот эта вот прозрачность формирования как резерва, так и текущих работников, понимание, да, как ты можешь переместиться в горизонтальной, в вертикальной плоскости, как оценивают твои какие-то результаты труда.
она абсолютно непрозрачна. То есть и государственный служащий, он такой потерянный человек даже отчасти в системе координат белорусского общества. Он не может понять, то ли он пользу приносит людям и должен быть по достоинству оценен, то ли надо быть тише воды, ниже травы, потому что воспринимается как нехороший персонаж в белорусской истории. В прынцыпе, я атрымаў амаль на ўсе свае пытанні адказы і вельмі задаволены гэтым эфірам. Мне здаецца, што мы усебакова прааналізавалі і дзяржслужбу, як не прааналізавалі, канешне, але пагаварылі і пра дзяржслужбу, і пра дзяржаўнае кіраванне. Яшчэ б ўсё ж такі папрасіў вас пракаментаваць вось гэты дэкрэт, да? Што ў ім галоўнае? Мне вось тое, што вынесена ў загалоўкі цяпер, гэта тое, што будучых кіраўнікоў праверыць па базе пра правапарушэннях. Але мне, у прынцыпе, складана паверыць цяпер у тое, што нехта, хто ёсць у гэтай базе правапарушэнняў, увогуле пойдзе у бліжэйшы нейкі час на дзяржслужбу. Да? То бок галоўнае тут гэта тое, што ізноў, як мы недавно бачылі ў абвестцы пра набор акцёраў Купалаўскі тэатр, хаця гэта непараўнальныя рэчы, ізноў нейкая лаяльнасць, яна ставіцца вышэй за прафесійныя якасці. Як вы лічыце, што вось вы бачыце ў гэтым, у інфармацыі пра гэты дэкрэт, якая была сёння апублікаваная? Наталья, может быть... Да, совершенно верно. Это открытым текстом заявление, что нам нужны лояльные люди. И более того, в глазах государства, в том виде, в котором оно есть сейчас, в общем-то, Купаловский театр, что там Министерство промышленности, это все... Что Министерство культуры. Да. Что Министерство культуры, что это все одно и то же. Вот, поэтому набор ведется по сходным принципам. Про проверку по базе данных, она есть и на сегодняшний день, и при поступлении на государственную службу ты пишешь автобиографию и заполняешь листок по учету кадров, где четко отвечаешь на вопрос, привлекался ли ты или твои близкие родственники к уголовной или административной ответственности. Это первое. Еще раз сакцентировать внимание людей, что никуда не власти, иначе вам заказан путь на государственную службу. Это еще раз сакцентировать внимание исполнителей, потому что известны примеры, когда, несмотря на все эти сотни тысяч проверок, попадают и нелояльные, и имевшие за плечами правонарушения, потому что, к сожалению, очень многие механизмы автоматизированные в государстве ручного управления дают сбои. Вот. В определенный момент ты можешь просто не получить информацию по человеку о том, что он привлекался, на следующий день эта информация снова в базе восстановится, а потом уже будет поздно что-либо делать. Вот. Ну и вторая составляющая, конечно, это про лояльность. Вот цитата, что оценивается отношение к государственным и общественным институтам. При этом это характеристика, которую на тебя будут писать как бы коллеги, руководители с предыдущего места работы. Тут еще такая вот тоже любимая режимом некая такая круговая порука. Поручись за него при назначении на должность. Там на высокие должности в соответствии с нормативными правовыми актами люди рекомендуются в том числе с 2-3 характеристиками от коллег такого же уровня. То есть как бы одни министры поручаются за других министров при их назначении в какие-нибудь, например, наднациональные органы, там Евразес, СНГ и тому подобное. Ну и потом, соответственно, спрос может быть со всех. Это вот такая коллективная ответственность и коллективный страх. І мне здаецца, што это будзе працаваць і ў іншы бок. Працуй так, каб твае калегі, калі ты будзеш пераходзіць на іншае месца працы, напісалі на цябе станоўчую характарыстыку, а не адмоўную. Ну, а гэта значыць асцярожнасць, напрыклад, і таксама мінімум адхіленняў ад нейкай лініі партыі публічна ў працоўным калектыве і гэтак далей.
Да, но, к сожалению, это не является страховкой в Безумно. нашей действительности, потому что и знаем мы массу примеров, когда людям Подставить могут абсолютно... Да, и меркантильных. вопрос Да. же какой, если переходить в правовое поле. А какие-то процедуры обжалования этой характеристики есть? Где гарантия того, что там будут сведения достоверные, да, то есть тебя ж не просят излагать факты, тебя просят одним предложением как бы охарактеризовать, лоялен человек или не лоялен. И вот написали тебе такую характеристику, куда ты дальше с ней пойдешь. Это документ людям о том, чтобы задуматься, на какого ценящего их нанимателя они собираются продолжать работать, в какой нормальной организации, которая стремится достичь хороших показателей своей деятельности, над людьми будет повисать прессинг о том, что они не должны чего-то делать, не дай бог, а не стимулы к их какому-то развитию, творчеству и вкладыванию всего в себя в общее дело. Дзякуй за адказы. Як заўжды звяртаюся да Ютуба і бачу, што толькі адно вось менавіта пытанне ў чыстым відзе, а не нейкія рэплікі прыйшло, і гэтае пытанне, как там з п'янствам. Я так думаю, што пытанне да Артёма. Да, ну вось людзям, нашим гледачам, хаця это і не дзіўна, все ж таки гэта YouTube, да, вось цікава, як там з п'янствам. Я думаю, што магчыма гэта і пытанне пра 20-21 год, да, таму што хаця і кажуць, што алкаголь гэта дэпрэсант, а не антыдэпрэсант, і трэба пра гэта памятаць, але схільнасць заліць нейкія непрыемныя эмоцыі, яна ў нашым рэгіёне вельмі папулярная. Ну, в здании администрации президента с этим все строго, поэтому, как и в здании Министерства юстиции. Не думаю, что эта проблема стоит как-то острее или меньше, чем в среднем по стране. Ну, а из примеров, которые звучали во всеуслышание из уст Лукашенко, за это критиковался, насколько я помню, предыдущий до Наскевича глава Следственного комитета. Вот. Ну, и там еще в отношении каких-то чиновников, опять же... Ну, вось я вельмі старенькі, я памятаю, быў такі намеснік міністра эканомікі Андрэй Тур, якога калісьці знялі, да, з банкай Кока-колы, у якой, відаць, была ўсё ж такі не Кока-кола, і вось гэта знакамітае дружыще, ты жывеш непасредствам. То бок, ну, але гэта сапраўды на яго месцы мог бы быць і не чыноўнік, і увогуле не дзяржаўны чалавек. Таких відэо ў інтэрнэце просто мільён. То бок, в принципе, як я бы сказал так, что на рабочем время, в рабочее время на рабочем месте, ну, вы сами понимаете, насколько это... Ну, опять же, это про Минск и центральные органы государственного управления. С другой стороны, я думаю, что интернет бы быстро нам рассказал о случаях пьянства тотального какого-то там в райисполкомах. Отдельные случаи по правоохранительным органам, опять же, всплывают. Там бывали и пьяные за рулем задерживались, и в ДТП попадали и так далее. Но это надо понимать, что, допустим, количество правоохранителей, оно в массе больше, да, чем других государственных служащих. Третий момент – это то, как ты действуешь за пределами государственной службы. Ну, на мой взгляд, ты должен оставаться в рамках приличия, да. Судья, там, допустим, это вообще правило, то есть как бы золотое. Ты должен понимать, какую ответственность ты несешь, моральный твой облик. Простой государственный служащий, ну, в принципе, тоже, господи, мы цивилизованная европейская страна, если ты допился до чертиков, и это попало на просторы интернета, ну, в цивилизованной стране уйдет в отставку такой государственный служащий. Он сам уйдет, да, то есть как бы переходя к еще одной проблематике государственной службы. Сколько вы помните примеров ухода в отставку, да, то есть только по велению барина, или работаешь, или уходишь. Ён прызначае, ён і вызваляе. Да. Что ж такие крепостные, пригонные держслужащие в Беларуси. Да, поэтому еще раз хочу обратиться к моим бывшим коллегам. Задумайтесь о том, в каких все-таки условиях вам приходится работать на сегодняшний день. Когда-то, может быть, да. Сейчас вы, как бы вы не думали, несете коллективную ответственность за то, куда движется сообщество государственной службы в целом. Ну, вось на такой не вельмі сур'ёзнай
ноце, на не вельмі сур'ёзным пытанні мы заканчиваем вельмі сур'ёзную размову на вельмі сур'ёзную тэму сістэма дзяржкіравання, дзяржаўныя службоўцы і магчымае рэфармаванне гэтай сферы ў Беларусі. Дзякуй, кажу маім суразмоўцам Наталье Рабавай, дырэктарцы СІМПА. Наталья, до побачення. Всего хорошо. До свидания, спасибо, Артем, спасибо. Артем Спасибо. Праскалович был юрыст адміністрацыі прэзідэнта Беларусі, быў у студыі Еўрарадыё. Таксама дзякуй вялікі, Артем. Да пабачэння таксама. Дзякуй за размову. Развітваюся і я з вами, і увогуле з тымі, хто працягвае марафон ідэяў, вас чакае яшчэ адна вельмі цікавая размова. Новая канстытуцыя як частка пераўтварэння грамадства. Яе правядзе Зміцер Лукашук, а яго гасцямі будуць Андрэй Казакевіч і Анатоль Лябедзька. Да пабачэння, заставайцеся на Еўрарадыё.